Для замены масла нам надо будет открутить нижний пулк. Держится он двумя болтами на 10. Потом шестигранник. С этой стороны у нас один. И все. Нижняя сливная пробка у нас находится заглушителем. Сейчас с другой стороны покажу. Откручивается головкой на 17. Оп, оп, вот. Здесь у нас, понятно, уже шестигранник выломанный. Посмотрим, может, что-нибудь сможем придумать. Мотоцикл прогрели. Сейчас будем сливать. Масло 10В40. Заливается у него 3 литра и 100 грамм. 300. Вот. Маркировочка, окошечко. Ну все, откручиваем, снимаем. У нас шестигранник 3/8. Здесь у нас на 10. Один с этой стороны, второй с другой стороны. Так, головка на 17. Откручиваем. Да. Черным-черно. Шайбочка-то даже не пахнет. Так, для масляного фильтра у нас ключ на 67. Новый фильтр у нас Виковский. Такой вот. Зажигаем масляную пробку. Не забываем надеть новое колечко. Кстати, такая наша чеча.